далеком 2011 году мы для всех КВНщиков придумали фразу, которая актуальна и по сей день. Прощаясь с нынешним сезоном, прошедшим юбилейный год, неважно нам, кто станет чемпионом. Не чемпионство зритель ждет. Не победители награды, а просто весело когда. Медаль тускнеет через годы, а это будет навсегда. Медаль тускнеет через годы. Блин, надо было эту фразу на пресс-конференции все время говорить.